Всем привет! С вами я, Арсений. Сегодня мы будем играть в оффлайн Pilot Simulator. Сегодня мы уже обязаны просто добить эту сумму и все. Добить 350 тысяч. Мы должны это сделать. Поэтому мы сейчас где-нибудь вот тут повыполняем какие-нибудь миссии. Например, городская экскурсия можно. Там не нужен особый самолет. Нет, не нужен. Берем вот этот наш карго какой-то 130. И экскурсия. Городская экскурсия. Что ж, сейчас я давайте уберу его куда-нибудь вот сюда, чтобы он нам не так не мешал. Так, мы взлетаем. Сегодня хорошая погода. Да, и что? Пассажиры не летите к маяку на радар. Вроде маяка, чтобы пассажиры его рассмотрели. А тут у меня есть пассажиры, сколько их? Шасси. Все, да. Это все. Это все. Да, это все. Это было очень легко. Так. Давайте авианосец. Просто тут монеток больше дают. Я не знаю. Давайте тут. А что тут надо делать на авианосце? Понятно. Я что-то не понял. Почему я взорвался? Я не понимаю. Нужно просто поменьше самолет. Давайте. Куда нажал? Не хочу я. Не хочу назад. Так. Авианосец это сильно, жестко. Можно. Как-то не хочется пуститься. Нужно особый самолет. Тоже нужно особый. Давайте, ну правда, авианосец, только возьмем поменьше вот этот самолет, потому что там большой, у меня крылья громадные, но не влезает. А вот теперь малюсенький хотя бы у меня такой, что может. Не захочешь полететь. Все, полетели. Идеально. Теперь летите в аэропорт. Мне нужно сесть. По контрольным точкам. Понятно. Я хочу сразу тормоза. Так. Звездочка. Ну вот и наш аэропорт. Это северо-восток. Да, это северо-восточный аэропорт. Это я запомнил. Готовьтесь к посадке. Выключаю. Я сейчас крана сяду, походу. Yes. Вот это было профессионально. Это было профессионально. Да, это все. Это все. 800 тысяч, старший лейтенант! Офигеть. 80 тысяч, это много. Мы сейчас купим этот самолет. Давайте еще что-нибудь там. 5000, такой себе. Так, идем на свободный полет. Теперь мы покупаем этот самолет. Вы готовы, ребята? Вы готовы? Бонг 747. Ура!
Он у нас, ура! Все, наконец-то, теперь мы хотя бы будем нормальным самолетом летать. О, какой хороший самолетик. Самолеты готовы. Как он хорошо летит. А можно тут с ним сделать? О, это бочка. Я с ним сделал бочку. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Он просто круто летит. Офигеть. О, нет. Ладно, давайте развернемся и полетим на нормальный аэропорт уже. Так, вот там есть какой-то аэропорт, на котором мы сейчас и будем садиться. Алло, алло, мы садимся на аэропорт. Алло, повторяем. Мы садимся на аэропорт. Выкладываем шасси. О, как он круто садится. Вот это да, скажите. Он круто сел. Так, ну мы можем 239 пассажиров. 200... Внимание, внимание. Аэропорт. Долина. Сейчас Аэропорт Долина. До аэропорта Залив. 239 пассажиров на борту. Да, на борту. Говорит капитан корабля. Всем пристегнуться ремни, и мы сейчас будем лететь. Летим, мы летим. Ого, как мы хорошо летим. Ага, вот на аэропорт. Очень экстремальный. Вот и наша остановка. Внимание, внимание. Внимание, внимание. О нет, мы сейчас разобьемся. Мы спасемся. Да. Можно так сделать? Вот так.
Что ж. Это очень тяжелый самолет, поэтому он какой-то сильно крутой. Но сильно большой разгон. Нам нужно прям вот хорошенечко вот так. Вот тут уже надо. Нет, вы сейчас грохнемся. О, нет. Что же делать? Может отказаться на этом? Сильно как-то экстремальный. Этот Стоп тебя, ну же. Ох, ну давай. Все, теперь мы хорошо все сядем, я надеюсь на это. Я очень на это надеюсь. Нет, мы разобьемся обязательно. Просто профессионал, чтобы сел здесь. Я не такой профессионал, прям как другие. Ну уже! Давай! Ладно. Что ж, на этом я уже буду заканчивать. Мы сделали эту миссию. Мы купили этот самолет. Что ж, всем спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока-пока. Наберем 7 лайков и выходит новая серия. Всем удачи, всем пока-пока.